Всем привет, меня зовут Эми, и сегодня мы с вами проведем краткий сравнительный обзор двух KitchenAid старой версии и новой версии. Да-да, та самая новая версия, что с подсветочкой. Быстро пройдемся по их внешним изменениям, послушаем, кто из них шумнее и что-нибудь еще взобьем. Пишите свои комментарии по ходу просмотра видео, что затестить, что сравнить. Пишите все свои вопросы, которые у вас остались. Итак, начнем с внешних изменений. Об этом говорили уже все во всех обзорах, но быстро вкратце пробежимся. Новые ручки, новая чаша и новые насадки. В старой модели крышка была в зеркальном глянце, а ручки были черные и пластиковые. А у версии Plus ручки цельнометаллические, и все детали теперь матированы с брашт-эффектом, что для меня стало заметно лучше. Также и с чашами. Старая чаша зеркальная, и это огромный минус для меня при съемке рецептов. Отражается буквально все, даже в трусах не поснимать. Новая же версия прекрасна своим брашт-эффектом. Снимать можно хоть голышом, ничего не видно будет. Обновились и все насадки. Больше никакой эмали, как было раньше. Теперь все насадки цельнометаллические. На мой взгляд, выглядит очень стильно. Также у нас изменились венчики. Это старая версия, которую нельзя мыть в посудомойке, и со временем она пришла вот в такой ужасный вид. А это новая версия, просто красотища, которую теперь можно мыть в посудомойке. Еще одно отличие насадок, то что в старой версии у нас была насадка весло с одной стороной, такой силиконово-прорезиненный. В новой версии у нас вот эта прорезиненность с двух сторон, но нет центрального разделителя. В старой версии этот материал довольно мягкий, и он очень хорошо сгибается, и ничего здесь не происходит. В новой же версии этот материал довольно жесткий, и я переживаю, что что-то может пойти не так, и это скоро порвется. Будем смотреть, что с этим произойдет. Возможно, этому материалу нужно немножко согреться и поработать. В инструкции об этом, кстати говоря, ничего не сказано. Изменился способ крепления насадок. Здесь была пружинка, мы подпружинивали насадкой пружинку и вставляли ее. То теперь насадка просто снимается и вставляется без какой-либо пружинки и стоит на своем месте. И еще одно самое яркое отличие – это наличие подсветки. В старой версии нет подсветки, в новой версии есть. Я честно скажу, я еще не тестировала, мне очень интересно посмотреть, как подсветка будет себя вести при съемке рецептов, но скоро мы с вами обо всем узнаем. Подсветка включается автоматически, как только мы опускаем голову. На этом мы закончим внешний обзор и переходим к замеру уровня шума. Результаты замеров можете видеть на экране. А теперь проведем тест на взбивание одного белка. В каждой чаше у меня один белок одинаковой граммовки. Посмотрим, какой из миксеров взобьет белок быстрее. Также на старте вы можете заметить, насколько по-разному включаются миксеры. Спустя минуту смотрим на результат. Также заметьте, насколько по-разному они останавливаются. Версия Plus за 1 минуту взбила белок до очень-очень мягких пик, которые еле удерживаются на венчике. Старая же версия за ту же минуту взбила белок в очень крепкую пену, которая удерживается на венчике. Результат меня настолько удивил, что я решила перепроверить. Помыла чаши и венчики, взяла 2 новых яйца, отмерила одинаковое количество грамм белка и сделала тест еще раз. Спустя минуту я проверяю результат, и он оказался таким же, как в первый раз. Версия Plus снова взбила до мягких пик. Теперь давайте посмотрим, сколько нужно времени версии Plus, чтобы взбить белок в такую же крепкую пену. Окей, в этой мини-битве победил старичок, что для меня довольно неожиданно, честно говоря. Теперь я с целой миской белков, потому что я перепроверяла дважды, и дважды старичок взбил белок быстрее. Интересно, а вы пишите в комментариях, понравился ли вам этот обзор и на чем будем проверять насадку весло, новую в сравнении со старой, и на чем будем проверять крюки.
Всем спасибо, что вы посмотрели этот обзор. Скоро увидимся.